В Гималаях каждый год пропадают люди. Большинство погибает. Но есть те, кто возвращается. И вот что странно, они возвращаются другими. Они не помнят, где были. Не помнят, сколько прошло времени. Но все, буквально все, говорят одно и то же. Они видели место, которого нет на картах. Место, о котором шепчут ламы уже больше 1000 лет. Место, к которому нельзя прийти. К нему пускают. Если досмотришь это видео до конца, ты поймешь, почему серьезные ученые, военные разведки СССР и нацистская Германия тратили миллионы на ее поиски. И почему ни одна экспедиция не вернулась с доказательствами. Это Шамбала. И, возможно, она ближе, чем тебе кажется. Забудь все, что слышал о Шамбале из эзотерических книжек. Сейчас будет жестче. Шамбала впервые упоминается не в мифах, а в реальном древнем тексте Калачакра-тантре. Этому документу больше 1000 лет. Его изучают историки, буддологи, тибетологи по всему миру. И в этом тексте Шамбала описана не как рай, не как метафора и не как состояние души. Она описана как царство. С географией. С царями. С точным расположением, где-то к северу от Тибета. Но есть одна деталь, от которой холодеет спина. В тексте прямо сказано: туда нельзя попасть случайно. Путь открывается только тем, кого выбрали. А если ты оказался рядом без приглашения, это значит, тебя уже заметили. И вот тут начинается самое интересное. – 1925 год. Гималаи. Русский художник и ученый Николай Рерих отправляется в одну из самых масштабных экспедиций 20 века. Это не был мистик-одиночка. Его экспедицию финансировали серьезные люди. С ним шли ученые, врачи, проводники, военные. Маршрут – 5 лет, 1000 километров через Индию, Тибет, Монголию, Алтай. И главная цель – найти Шамбалу. Большинство думает, что Рерих искал духовное просветление. Но если открыть его дневники, там не молитвы. Там координаты. Карты. Свидетельства местных. Описание геологии. Он искал факты. А нашел то, что до сих пор не могут объяснить. В августе 1927 года в районе хребта Хумбольдта его экспедиция остановилась. Все члены группы, около 20 человек, увидели в небе одно и то же. Цитата из дневника. «Мы видели сияющее тело, движущееся высоко в небе. Двигалось плавно, без звука. Меняло направление под прямым углом. Все члены экспедиции наблюдали его. Скептики скажут атмосферное явление. Метеорит. Шар-зонд. Ладно. Допустим. Но это было только начало. Местные проводники предупреждали группу перед каждым новым перевалом. Они показывали места, куда нельзя идти. Не потому, что опасно, а потому что там тишина становится слишком глубокой. Запомни эту фразу. Я к ней еще вернусь. В монастыре Шикардзонг старый лама сказал Рериху буквально следующее. Шамбала близко. Но путь туда открывается только тогда, когда человек перестает быть прежним. Рерих записал это дословно. И задал очевидный вопрос. Что значит перестает быть прежним? Лама не ответил. Он просто посмотрел на него и ушел. И вот что важно. Эту же фразу, почти слово в слово, слышали и другие исследователи. В разные годы.
от разных лам, в разных монастырях. Как будто это не легенда, а инструкция. Рерих в своих дневниках писал то, что до сих пор обсуждают физики. В определенных районах Тибета у экспедиции компас начинал крутиться без причины. Часы шли с разной скоростью у разных людей. Приборы выходили из строя и сами восстанавливались через сутки. Звуки появлялись из ниоткуда. Гул, звон, иногда голоса. И главное, ощущение, которое описали почти все. Пространство словно напряжено, как перед грозой. Но небо чистое. И от этого становится только хуже. Современная наука пытается это объяснить так. Гипоксия – кислородное голодание на высоте. Локальные магнитные аномалии, они в Гималаях действительно есть. Инфразвук от движения тектонических плит. Звучит логично. Но есть одна деталь, которую наука объяснить не может. Почему люди в этих местах, независимо друг от друга, начинают чувствовать одно и то же? Что за ними наблюдают? И это чувство не уходит, даже когда они спускаются вниз. Ученые дают простое объяснение. Высота влияет на мозг. Точка. Галлюцинации. Искажение времени. Паранойя. Эффект толпы. И я бы согласился. Если бы не одно «но». В архивах нацистской Германии, да, ты не ослышался, сохранились отчеты экспедиции Эрнста Шефера 1938-1939 годов. Тибет. Те же районы. Те же высоты. Совершенно другие люди. Другая идеология. Другая эпоха. И в их отчетах те же самые описания. Тишина, которая давит на уши. Свет, у которого нет источника. Чувство присутствия кого-то третьего. Советская разведка в 1920-х отправляла спецотряд Якова Блюмкина по похожему маршруту. Документы засекречены до сих пор. Но то, что просочилось, описывает то же самое. 3 разных страны. 3 разных эпохи. Один и тот же опыт. Это уже не похоже на галлюцинацию. Это похоже на закономерность. А теперь то, о чем говорят редко. В Гималаях действительно есть изолированные долины. Это не теория заговора. Это факт. Их называют биюлы. Тибетский буддизм описывает их веками. А современная спутниковая съемка только в 21 веке начала их подтверждать. Долины, в которые невозможно попасть по земле. Окруженные ледниками со всех сторон. С собственным микроклиматом. С растениями, которых нет больше нигде. В 1990-х в одной из таких долин Пимако на границе Тибета и Индии нашли водопад, о котором тибетцы говорили 1000 лет, а западные географы считали мифом. Понимаешь, к чему я веду? То, что веками считалось легендой, оказывалось правдой. Просто люди еще не дошли. Так что же мешает Шамбале существовать? Незадолго до смерти Николай Рерих написал одну строчку. Ее редко цитируют, потому что она неудобная. О Шамбале знают, но говорят о ней тихо. Знают, не верят, не предполагают, не догадываются. Знают и говорят тихо. Почему? Может быть, потому что некоторые знания – это не информация. Это приглашение. И как только ты произносишь название вслух, что-то меняется. Звучит как мистика. Возможно.
Но почему тогда тибетские монахи до сих пор отказываются обсуждать Шамбалу с иностранцами? Почему документы экспедиций и советских, и немецких до сих пор частично засекречены? Почему люди, которые подходили слишком близко, возвращались другими? Может быть, Шамбала – это просто легенда. Древний миф, который красиво звучит. Может быть, это редкая долина, которую однажды найдут дроны. Или игра разума на больших высотах. Но есть одна мысль. И от нее действительно не по себе. А что, если это место реально и оно не скрыто? Что, если оно активно скрывается? От тебя. От меня. От всех, кто не готов. Тогда вопрос уже не в том, как ее найти. И не в том, существует ли она. Вопрос совсем другой. Почему нас туда до сих пор не пустили? Подпишитесь на канал. Следующее видео будет про вторую часть этой истории, о людях, которые вернулись из Шамбалы.